Здравствуйте, представляем вашему вниманию новое видео, посвященное макету нашего поточного лазерного анализатора LISP, предназначенного для химического анализа любых твердых веществ. На данном видео вы можете посмотреть, что мы увеличили расстояние от, собственно говоря, измерительной части от прибора до конвейера примерно до 10 сантиметров. Провели тесты, которые показывают, что прибор достаточно надежно может определять химический состав о веществах фракции размером до 10 мм. На данном примере видите, что в тарелочках у нас условно насыпана руда в двух синих, это железная руда, и по графику, который вот сейчас вы можете видеть на экране, можно оценивать процент состава железа. И здесь для примера черным цветом приведен второй элемент, это кремний. Видите, в зависимости от того, какая тарелка проезжает под прибором, мы можем определить, что в данной труде железа порядка 30-40%, но в керамзите его там практически нет, который находится в средней тарелке. Кроме того, на данном видео можно посмотреть возможность определения легкого элемента, в данном случае кремния, в порошке, обогащенном до разных концентраций. В зависимости от того, какая кювета сейчас проезжает под прибором, мы видим разное значение концентрации кремния в данной кювете, в данном порошке, находящемся в этой кювете. И следующий пример, это у нас оцинкованная полоса. Железная полоса покрыта цинковым, соответственно, покрытием. Здесь хотелось бы продемонстрировать два применения. Во-первых, это точно так же контроль состава покрытия, а кроме того, за счет того, что мы используем лазерные короткие импульсы, мы можем контролировать в том числе еще и толщину покрытия, то есть его качество. Часть данной полосы мы зашкурили, и то место, которое зашкурили, отметили с двух сторон, отметили фломастером. Сейчас как раз перешли эту границу, вы видите по графику, что цинка стала существенно меньше, а железа больше, то есть толщина слоя уменьшилась. Сейчас снова проехали ее, и все вернулось на исходное состояние. То есть мы можем таким образом контролировать качество поверхности, толщину его. И на более реальной скорости, это у нас круговой макет конвейера, здесь скорость порядка 1 метра в секунду. То же самое, сейчас у нас крутится полоска приклеенная, которая оцинкованная, не зашкуренная, и вы видите, что состав 100% цинка, железа нет. На данном видео вращается за скоростью, опять же, 1 метр в секунду, полоска зашкуренная. Вы видите, что здесь уже железо стало больше, цинка, соответственно, меньше, то есть состав изменился. То есть на скоростях даже 1 метр в секунду мы можем надежно контролировать качество поверхности или толщину слоя, в случае оцинковки. Спасибо за внимание.